Всем привет! Это Фрикив, это Витя, и я подскажу, как не заскучать в ожидании степушки и где интересно провести время в столице на этой неделе. 19 мая состоится отчетный концерт коллективов художественной самодеятельности НТУ КПИ. Всю программу выступлений смотри у нас в группе. ЦКМ, начало в 16.30. На этой неделе пройдет курс лекций от ведущих реформаторов. Презентация и обсуждение плана реформ в бизнесе и общественных организациях. Более подробно о месте проведения и теме каждой из них ты сможешь найти по ссылке в описании. В Киеве уже установлено два уличных фортепиано, на которых каждый желающий сможет размять пальчики и порадовать окружающих интересными композициями. Они расположены на улицах Крещатик 30 дроп 1 и на Владимирской 1 дроп 1. Также 29 мая фортепиано установят на проспекте Победы 40А в парке имени Пушкина. 23 мая будет проходить немного странное, но очень интересное мероприятие By Carrying in Ukraine. В общем, мужики закидывают своих девушек на плечи и пробегают дистанции. Участие в нем, конечно, платное, но прийти понаблюдать за этим всем может каждый. Облонская набережная, начало в 10.00. Почти каждый день еще с 12 мая в мастер-классе проходят кинопоказы интересных документалочек. Расписание на каждую из них ты сможешь прочесть у нас в группе и там же зарегистрироваться. Это обязательно. Дом культуры мастер-класс улица Лаврская, 16А. Больше событий и подробно о каждом из них смотри у нас в группе. Свои предложения о бесплатных мероприятиях Киева пиши нам в комментарии и на страничку ВКонтакте. Спасибо за внимание, желаю насыщенных и динамичных дней. До встречи!